Ну это просто Олимпийские игры. Перетягивание каната. Кто победит у нас? Кто будет сильнее? Наверное, дружба. Да. Ну, все, убежали. Убежали. Так, вы дисквалифицированы за покидание спортивной площадки. Победила дружба. Да ладно, я вам всем дам приз. Не надо злиться. Не надо ругаться. Дружба победила. Вот такие у нас вечерние прогулки. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.